Опять я стою у распятия. К спасительной крови Христа на страшную гору проклятия стремится больная душа, когда моя вера ослабла, и сил нет в борьбе побеждать, крови даже малая капля способна помочь мне опять. В крови той великая сила, и хоть пролетели года, ничто до сих пор не затмило голгофскую жертву Христа. Святая та кровь, как и прежде, грехи омывает людей, вселяет любовь и надежду и делает лучше, добрей. Болезни врачует, и радость спешит подарить всем сердцам, послать дорогую отраду Сын Божий торопится нам. И если я вдруг потеряю ту радость в смятении дней, о силе крови вспоминая, спешу на Голгофу скорей. Аминь.